То вот мы уже ужинать собираемся. Кашу сготовили. Суп. Суп даже кашу. И тут кто мясоед вот на сковородке. Значит, курочка жарится. Но она уже как бы готовая. Просто подогреваем. Катя у нас главный шеф-повар. Следит за огнем. Вот такие вот дела. Так работает чудо-печка моя. Вот с Бреста плиты панель. И вот ставлю сюда кастрюльку, чайник. И вот можно и чай, и суп варить на этой печке. Вот так она действует. Вот оттуда поддувало. Воздух идет, кислород. Можно также вот так прогонять его. О, пошел, еще лучше огонь. Вот так мы и живем здесь, в родовом поместье. Наслаждаемся жизнью, пьем чаечек, супец варим. Картошечка вот сейчас печеную запечем, картошечку. Так, скоро чаек закипит. Ох, какой чай будет из разнотравья. А здесь репешок варится. Репешок. Будем чистить почки, печень, желчный пузырь. Ой. Вот эта печка, костер напоминает мне время, когда не было газа, электричества. Люди жили на земле, в деревнях, на природе. И вот такая вот печь выручала их, согревала их. На ней готовили быстро еду, чай, пекли картошечку. И жизнь текла без суеты, без спешки, равномерно. И люди получали от этого удовольствие. После трудового дня посидеть здесь вот у костра этого, у печечки, приготовить ужин, побеседовать. И жизнь такая мне почему-то нравится. Засыпал картошечку. Сейчас заломим ее, просыпем. Вот так вот. Залом много, хорошо тут. Костерчик хороший был, залом много. 10 штук картошин. 10. Ой, какая вкусная картошечка, запеченная в костре. Это вообще шедевр. Ну как картошечка, Наталья Николаевна? А? Прекрасная картошечка. Громче несу. Прекрасная картошечка, только убери свое видео. Не хочет сниматься. Ну ничего. Ты живешь.